Я приветствую всех полуночников на телеканале «Дождь». Меня зовут Миша Козырев. Это программа «Новый год». У нас в гостях сегодня человек, специально фактически приехавший для того, чтобы рассказать о своем отце и представить шоу, которое мы будем иметь возможность увидеть в марте. Дамы и господа, Жюльен Десен. Welcome. Bonne nuit. О, bonjour. Bonsoir. Bonsoir. Мы будем говорить на русском и на французском языке, поэтому нам помогать будет Ольга, переводчица. Поэтому, во-первых, надо в первую очередь адресовать гостю вопрос, не поздний ли час для него сейчас? C'est pas trop tard pour vous maintenant? Écoutez, c'est non, pas trop tard parce que techniquement il est plus tôt chez moi. Mais c'est vrai que là nous sommes en pleine tournée déjà en France, donc c'est un peu fatigant, mais ça va. На самом деле нет, не очень поздно, потому что у нас во Франции сейчас более раннее время. Но только немножко я утомлен турне, а так все в порядке. Как пришла идея программы? Comment l'idée de ce spectacle est née? Écoutez, j'ai eu l'idée il y a à peu près 2 ans, suite à la demande du public. C'était le public qui demandait à quand un spectacle en Europe. Et donc, Идея родилась примерно 2 года назад, и это благодаря публике, потому что нас все время спрашивали, когда будет концерт в Европе. et donc on a eu l'idée avec mon frère de monter ce spectacle. Donc maintenant il y a 2 ans. Et il a vu le jour qu'en septembre de cette année. И поэтому мы с моим братом решили реализовать это шоу, и впервые он был показан в сентябре прошлого года. Я напомню нашим зрителям, что шоу называется «Жил-да-был Джо Десен». Оно произойдет 12 марта. Мы сможем его увидеть. Сейчас постараемся выяснить, кто в нем участвует, и есть ли в нем какая-то сюжетная канва. Есть ли в нем какой-то сюжет, или это набор номеров музыкальных в этом шоу? Non, c'est vraiment un spectacle musical, ce n'est pas une comédie musicale. C'est-à-dire qu'il n'y a personne qui va interpréter Joe Dassin. C'est vraiment 5 chanteurs, 5 chanteuses qui reprennent en chœur ou en solo ses plus grands hits. Это не мюзикл, это музыкальный спектакль, где будут петь 5 певиц и 5 певцов, исполняя самые известные песни Джо Дассена. Autour de l'histoire de sa vie. C'est-à-dire quoi, c'est lui-même, Joe Dassin va intervenir lui-même verbalement par rapport à des extraits d'interviews qu'on a récupérés, où il va expliquer comment il a quitté la Russie, comment son arrière-grand-père a quitté la Russie. Джо Дассен будет рассказывать о своей жизни сам, то есть будут отрывки из его интервью. Он будет рассказывать о том, как его дедушка уехал из России, почему это произошло. Pour arriver aux États-Unis, et des États-Unis arriver en Europe, où il a fait la carrière qu'on connaît tous. Как он оказался в Америке, и как потом семья переехала в Европу, где он стал известным. Donc c'est vraiment un petit peu, c'est complètement un spectacle sur la vie de Joe Dassin, mais aussi on retrace vraiment les origines, comment il en est arrivé à la musique. Поэтому этот спектакль полностью, абсолютно посвященный жизни Джо Дассена, а также рассказу о том, как он пришел в мир музыки. Он, по вашему ощущению, был человеком больше европейского склада или американского? Alors, je reprends ses propres mots. Il disait « Je suis américain sur les papiers, mais je suis français de cœur ». Вспоминая его слова, скажу, что он говорил вообще, что по паспорту он американец, а в душе француз. У вас остались какие-то воспоминания об отце? Vous avez des souvenirs de votre père? Je n'ai aucun souvenir de mon père. Никаких. Il y a des choses qui sont... Est-ce que c'est des souvenirs? Est-ce que je ne sais pas? Il y a des choses, oui, mais dire que c'est un souvenir physique, non. Что-то, конечно, осталось. Может быть, это воспоминания на уровне каких-то ассоциаций, но сказать, что это такие воспоминания настоящие, я не могу. Если какие-то его песни, которые вам наиболее близки, которые, например, как вам кажется, пользуются наибольшей теплотой еще и у зрителей? Какие? Вот вы чувствуете, что это прям вот ваша песня у Джо Дассена? Est-ce qu'il y a des chansons qui sont plus proches de vous et qui sont en même temps très aimées par les spectateurs? Il y a une chanson que
que moi j'aime beaucoup, Есть одна песня, которую я очень люблю, que j'ai chanté chez vous en Russie il y a à peu près 2 ans, qui s'appelle Salut. Et je ne savais absolument pas que c'était un énorme hit ici. которую я пел 2 года назад в России. Она называется «Салю». И я обнаружил, к удивлению своему, что здесь это было настоящим хитом. Et là, je la fais dans le spectacle, en duo virtuel avec mon papa. Et le découpé des phrases fait que je lui dis salut, il me répond salut. Il y a un vrai discours, une interactivité. И в спектакле, который будет здесь в России в марте, я буду петь в виртуальном дуэте вместе со своим отцом эту песню. То есть мы поделили слова, и я говорю ему «салю», он мне отвечает. Это будет своего рода диалог. Это технологически как происходит? Au niveau de technologie, c'est comment? Au niveau de la technologie, donc c'est moi qui chante, hein, je chante les parties où il n'y a pas la voix de mon père. Партии, где нет голоса моего отца, пою я. Certaines parties, il n'y a que lui. И какие-то партии поет он. Et d'autres parties, on mixe les 2 voix ensemble. И в некоторых местах мы поем вместе. Tout ça en direct. Hein. C'est pas de l'enregistrer. Hein. И все это вживую, то есть это не запись. Ну вот мне, конечно, я надеюсь, сейчас подготовят, мы будем иметь возможность отрывок это посмотреть. Вот. Я хотел спросить, вам папа снится? Est-ce que vous rêvez de votre père? Je rêve pas de mon père physiquement, mais je me pose plusieurs fois tous les soirs avant de monter sur scène. Je me demande s'il est heureux de ce que je fais, s'il est fier de moi. Нет, но когда я поднимаюсь на сцену перед выступлением, я задаю себе вопрос, счастлив ли он, гордится ли он мной. Какая частая самая вот эмоция, с которой вы сталкиваетесь во Франции? Во Франции в тот момент, когда, например, люди узнают, кто вы такой, и говорят, а для меня, вы знаете, Джо Дассен это... Вот что наиболее часто они вам говорят? Quelle est votre émotion plus fréquente quand les gens vous disent en France? Et pour moi, Joe Dassin, c'est qu'est-ce qu'ils vous disent le plus souvent? Ah, il y a beaucoup de choses. Очень много всего. C'est beaucoup de... Il lui disait, je fais des chansons pour aider les gens à vivre. Et les gens me disent, mais il m'a aidé, il était là à un moment de ma vie. Les gens se sont appropriés Joe Dassin comme quelqu'un de leur famille. Люди относятся к Джо Дассену как к кому-то из их семьи. То есть они, можно сказать, какие-то права на него считают, что они имеют в своей душе. Это вас радует или огорчает, или настораживает? Et quel est votre rapport Avec à cela? Avec ça, écoutez, mon père appartient autant, il m'appartient autant à moi qu'il appartient au public. C'est voilà, c'est comme ça, c'est une chose, chacun a sa petite chose de vie. Moi, je dois partager mon papa avec beaucoup de gens. Мой отец принадлежит мне настолько же, сколько и публике. Это жизнь, и я должен с этим смириться. Mais je le vis très bien. La preuve est que dans le spectacle, je transmets, je dis aux gens, voilà ce que vous ne savez pas, mais moi je le sais. Et comme il vous appartient autant à vous qu'à moi. Но я его очень четко представляю, и показывая спектакль, я хочу с людьми поделиться тем, что они не знают, чем-то очень интимным и дорогим для меня. Я хочу показать им отца такого, какого они не знают, как человека.